Война – это древнейшая человеческая трагедия. Если бы люди помнили и никогда не забывали все горе, ужас, страдания, страх, принесенный человечеством войнами, то на земле не звучали бы больше выстрелов. строй. каждого города, каждого человека и каждую семью. Она не оставила равнодушными никого, вообще везде. Но тяжелые испытания не сломили русский народ. Одним из примеров стала оборона Ленинграда. Осада продолжалась приблизительно 900 дней. 8 сентября 1941 года по 27 января 1942 года. 2 миллиона 887 тысяч британского населения, включая 400 тысяч детей, оказались в кольце окружения. И никто из них даже и не думал сдаваться. Продовольствие и топливные запасы были очень ограничены, только на 1-2 месяца. Весь общественный транспорт остановился к зиме 1941-1942 года осталось никаких топливных запасов, водных постановок, почти никакой электроэнергии и очень небольшой запас продовольствия. В январе 1942 в разгар обычно холодной зимы было зарегистрировано самое низкое количество продовольствия в городе. Для человека приходило столько по 125 граммов хлеба в месяц. В январе-феврале 1942 года 200 тысяч людей умерли в Ленинграде от холода и голода. Дорога жизни – это единственный маршрут, который соединил осажденный город с материком. Проходила через Гладрское море. В 1943 года блокада была прорвана советскими войсками а годом позже, 27 января 1944 года, была полностью снята. Сотнями тысяч погибших лежат в братских могилах на кладбищах Санкт-Петербурга. Дед воевал, А бабушка и мама, совсем еще малышка, лет пяти, делили крохи поровну, упрямо, в одной из ленинградских тех квартир. На грани бездомности священных, одна залется смерть, другая жизнь, становится понятной совершенно бессмысленность обыденных пружин, толкающих на глупые поступки. А это та грань, кто ощутил, как наши жизни хрупкие, кто каждый день немного умирал, кто помнит это головокружение на грани снов, кто знает, что то, что без сомнения не понимаем, светинькие мы несколько граммов хлеба, несколько крошек жизни, Господи, как нелепо, карточку в пальцах теснов, не набрести немного, тень, пусть эскизной, знай, булочная до порога, несколько граммов жизни.